Это ж надо так лечь, а? Китя, Китя, ты хоть живой? Кошечка. По расцветке уже видно, что это кошечка. Живая? Как дела у этой козочки? Да уже получше. Сегодня сделали второй укол катазала. Вот она ест траву, которую я из огорода принесла. Я сначала, получается, ей принесла. Пока я нарывала траву для пушинки, она свою уже съела. И тут выходит моя мама и говорит, мама моя тоже зовут, кстати, Катя, как я эту козу, говорит, почему, говорит, ты вот той козе дала, а вот этой вот не дала. Это ее любимица. Она ее подкармливает и морковкой, и хлебом. Я говорю, я уже дала, вот еще внесу. Вот она. Его погодка. Все, сидим без электричества. И вот что у нас творится. Воды все залило. Видите, после вчерашнего дождя, что произошло. Размыло грунт. Не знаю, то ли с домом что-то, с фундаментом, то ли, фиг его знает, то ли здесь какая-то яма была. Постоянно засыпаем каждый год. И вот каждый год образовываются вот такие ямы. Вот одна, вот вторая. Огород, огурцы. Все, пропали, не будет, наверное, огурцов. Перцы вроде бы стоят. Клубника все напрочь загнила, малину поваляла. Да, в общем, шкоды наделал этот ураган. Но это называется, давно не было дождя. Сегодня привезли вот такие столбы. У нас еще предстоит стройка как минимум 2 навесов. Здесь 14 столбов, 5 мешков цемента еще привезли. И все это в районе вот обошлось 16 тысяч вместе с доставкой. Он заливает все огород, все погниет. Заквахтала меня эта курочка. Решила я ее переселить. Вот бывший крольчатник. Здесь в гнезде у нее пока 2 яйца. Посмотрим, если она рассидится, то еще яиц подкину. Но пока она не спешит. В курятнике в гнездах сидит, кворчит, кур всех бьет. А здесь что-то пока нет. Ну, сейчас, может, меня боится. Сейчас отойду. И вечером уже, когда стемнеет, посмотрю, где она будет сидеть. Цыплят пробовала под нее подкинуть. Она не принимает, бьет их. Сейчас посмотрим яйца. Сядет она на них или нет. Знак наклеивается на автомобиль, перевозящий инвалида. Готово, наклеили. Рябинка. Много вопросов по поводу рябинки. То есть, будем ли оставлять ее на корову. Не будем оставлять на корову. Есть рога у нее или нет. Она безрогая, комовая. По поводу коровы. Не знаю, жизнь покажет, как оно будет дальше дела обстоять. Вот она, красавица. Все время сюда стелюем соломы. Ну, вы сами видели, какая у нас сейчас погода. А там вот сухо. Пожалуйста, под крышей все сухо. Это Тишка.
Птички уже практически молока не перепадают. В основном это молочная переработка, это обрат, это какая-то сыворотка. Вот на этом он растет. Теленку практически 2 месяца. Ему 5 июня будет 2. Ну, а тёлке будет уже 5 месяцев. Сейчас кушают сено, все по той же причине, в общем, дожди не дают косить. Луга залиты, трава мокрая. И доедают они, получается, прошлогоднее сено. Вот еще один мой красавец супруг. Делал ему кормушку, но он всю ее развалил. Через пару дней буквально всю разнес. Да, Оскар? Оскар. Ай, ты мой красавец, Оскар. Оскар. Да. Ну вот 2 пигалицы, я их так называю. Кукла и конфета. Сейчас, скажу, уже будем кормиться. Я им сено положила. Сейчас будем зерно дробить. Кормить зерном. А мы снова в моем птичнике-крольчатнике. И сегодня я буду пропаивать всю птицу и кроликов, естественно, от кокцидиоза. Препарат называется Уникокцид. Вот так он выглядит. Сейчас буду разводить, наливать водичку. Вот. 3-4 дня от кокцидиоза пропою и потом еще витаминками, гаматоником. Вот бройлеры внизу. Часть яиц перепелиных я уже собрала. Довольно-таки крупные яйца несут. Вот одно крупное яичко хорошее. Вот второе крупное. Так, буду приступать к работе. Ну вот, курочка села на яйца. Вижу, что яиц нет. Значит, завтра поздно вечером буду добавлять еще. Ну, штук 10, наверное, подкину. Ей хватит. Сколько выведет, столько выведет. На, здесь уже вот такие вот цыплята, утята подрощенные. Кормушка грязная. Но самое главное, что подстилка у них сухая. Вон там вообще вот утенок уже большой. И цыплята вот такие. Это у меня, по-моему, они начало апреля выводились. Показываю поближе своих кролеров. Какой у них сейчас возраст, точно сказать не могу. Но я считала, 20 июня подходит у них уже забойный возраст. То есть 20-го где-то им будет 45 дней приблизительно. Есть такие уже хорошие курочки. На Дзене оставили мне такой комментарий. Там 40 дней вес прошлых бройлеров была тушка уже более 3 килограмм. И как, ой, ужас, это же не натуральный продукт. Я вам что хочу сказать, сейчас вообще натуральный продукт очень сложно найти. Ведь даже если выращиваем птицу, любое животное на зерне, то все равно какие-то химикаты попадают. Почему? Потому что зерно, когда выращивают, его постоянно чем-то удобряют. И это удобрение не натуральное, а химическое. И даже поедая траву, животное все равно получает вместе с кормом химические вещества. То есть что-то на траве остается. Да, экология сейчас вот не самая лучшая.
Поэтому сказать, что это прям стопроцентный экологический продукт, ну, нет. Но приближенный все-таки он к натуральному. По крайней мере, на птицефабрике добавляют еще что-то им в корм, по-любому, в любом случае. После того, как тушку уже зарежут, она продолжает расти, это значит, какие-то гормоны все равно что-то вот есть. В магазинах цыплят, когда покупаешь, мне приносили просто на копчение магазинную курицу, и из-под шкурки выделяется такой какой-то гель непонятный, больше похожий на какой-то силикатный клей.